Наш клиент — профильный автосервис в Москве, который специализируется на ремонте внедорожников Mitsubishi Pajero, Pajero Sport и L200. Когда команда студии «Впереди» начала работу в январе 2025 года, сайт сервиса работал медленно и занимал слабые позиции в поиске. Органический трафик составлял около 4000 посетителей в месяц, а конверсия была всего около 1%. Мы начали с технического SEO, исправили ошибки индексации, ускорили сайт и перенесли его на мощный сервер. Затем полностью переработали структуру и собрали узкую семантику по запросам реальных владельцев. Например, замена ГРМ Pajero 4, ремонт задней арки или стук подвески Pajero Sport. Под каждую модель и тип ремонта команда студии «Впереди» создала отдельные страницы. Параллельно мы запустили экспертный контент, более 100 статей о типичных проблемах Pajero. Чтобы усилить доверие, мы добавили реальные фото работ, информацию о мастерах и упростили запись через мессенджеры. В результате за год работы студии «Впереди» трафик вырос почти в 2 раза, до 8500 человек в месяц. Доля запросов в топ-10 увеличилась вдвое, а конверсия выросла с 1 до 2,5%. Этот кейс доказывает, техническая точность важна не только в ремонте машин, но и в их продвижении. Ваш бизнес готов к полному техническому обслуживанию. Давайте настроим ваш рост вместе со студией «Впереди».